지금 내드린 종이 중에 사진 박혀 있는 거 있죠, 사진. 거기에 형광색으로 찍혀져 있는데 시험 날짜, 시간, 장소입니다. 이제 그거 꼭 기억하시고 그 날짜에 와서 시험 보시면 돼요. Сейчас смотрите, вам раздали каждому листы с вашими фотографиями. Это получается, регистрация на экзамен уже прошла, и каждого можно поздравить, все экзамен будете сдавать здесь. Здесь же будет проходить обучение, здесь же экзамен, поэтому желательно с первого раза экзамен сдать. Поэтому все силы на это пустите, следующая пересдача будет только в ноябре. Поэтому желательно с одного раза сдать, и повторная пересдача стоит 310 тысяч. Вот. И получается, вот ваши листы с фотографиями, здесь обязательно каждый персонально для себя запишите дату экзамена. Дата экзамена синим указана, также и время запишите. У кого-то 08:30, у кого-то 12:30. Поэтому дату обязательно перепишите, потому что каждый поток есть такой человек, который перепутает дату или забудет дату экзамена. Поэтому обязательно все напишите. Далее уже как-то вам напоминать уже никто не сможет. Листы вам лично раздали, поэтому запишите. 자, Первым пунктом запишите дату и время экзамена. 자, 시험 보러 오실 때는 신분증 없으면 시험 응시 안 됩니다. 모바일 신분증도 가능하세요. 그러니까 꼭 아이디 카드 꼭 챙겨 오셔야 돼요. 3 пункта нужно будет записать. Первый пункт – дата и время экзамена. Второй пункт – оригинал ID-карты. И третий пункт – это инструменты. Поэтому вот эти 3 пункта запишите. Спустя месяц экзамен только будет, поэтому это все еще забудется. По-любому, если кто-то забудет ID-карту, кто-то без инструментов приедет. Поэтому 3 пункта запишите обязательно. Дата, время, потом ID-карта и инструменты. Это все, что нужно. 자, 신분증에는 주민등록증, 아이디카드예요. 아이디카드, 운전면허증, 그리고 여권도 해당이 됩니다. 그리고 사진으로 찍어오는 거 안 됩니다. 사진으로 찍어오는 거 안 돼요. 실물로 꼭 갖고 오셔야 시험 응시가 가능합니다. Если, например, ID-карты нету, тогда подойдут права, либо же паспорт. Все должно быть в оригинале. Фотография на телефоне не подойдет. 자, 그리고 지금 내드린 사진 박혀 있는 거 보시면은 자, 08시 30분 오후에 시험 보시는 12시 30분까지 입실이라고 돼 있는데 이 시간이 아니라 최하 15분 전에는 여기에 도착하셔야 돼요. У кого-то написано 08:30, у кого-то 12:30. 12:30, 08:30 это уже двери закрываются, уже пускать не будут после этого времени. Поэтому нужно быть за 30 минут, либо же за 15 минут крайний срок. Поэтому если у кого 8:30, к 8 лучше быть здесь. Спокойно приехать, покурить, кофе попить, отдохнуть и зайти спокойно. И также обеденная группа. Если 12:30, то лучше в 12, 12:15 уже здесь быть. С учетом пробок и так далее. 자, 그리고 복장을 얘기 드리면 복장은 이 과목은 안전화는 안 신어요. 대신에 반바지, 슬리퍼 안 됩니다. 반바지, 슬리퍼 안 돼요. 최소한 운동화나 작업화 정도는 신고 오시고 바지는 긴 바지. 예, 이해되셨죠? 상의는 반팔은 됩니다. И на занятия последующие, на уроки практики и также обязательно на экзамен должна быть рабочая одежда. Шорты нельзя, шлепки тоже нельзя, поэтому штаны, кроссовки и обычный верх. И в данной специальности каска, анджоны не нужны, поэтому в этом плане все свободно. Главное, чтобы были штаны, кроссовки. Вот. 자, 다 이해되셨죠? 자, 여기를 보면은 맨 꼭대기에 공개, 시험지 내드린 거 있죠? 공개라고 써 있어요. 공개 문제를 아예 오픈 시켜놓고 연습해갖고 시험 보세요. 이런 뜻이라고 보시면 돼요. И сейчас, получается, будем проходить условия экзамена, будем ознакомливаться со специальностью. Листы, которые вот такие я вам раздал, это экзаменационный лист, точно такой же будет на экзамене. Поэтому
Все пройдем сейчас, и на экзамене будет точно такой же. Поэтому внимательно вникайте, смотрите. Сейчас будем рассказывать. 자, 온수 온돌 기능사 시험은 시험 시간은 3시간이에요. 3시간. 3시간. И получается, вот по этому экзаменационному листу здесь условия указаны, что делать можно, что делать нельзя. Здесь объясняется первым пунктом, что у нас время по специальности сантехника предоставляется 3 часа. То есть 3 часа у вас есть, чтобы собрать конструкцию. 자, 3시간 안에 요거를 요렇게 해서 완성을 하셔서 제출하는 데까지가 3시간이에요. 3시간 딱 해서 제출을 하셔야지 다 했습니다 하는 데까지 3시간이라는 거예요. 다 볼트 하나라도 너트 하나라도 조이지 못하고 제출을 하신다면 걔는 실격 처리가 됩니다. И получается, вот такую конструкцию нужно будет собрать. Дается ровно 3 часа от начала и до конца. 3 часа время вот так хватает, обычно 2 часа на все про все достаточно. Поэтому насчет времени можете не переживать. 자, 요구사항 지급된 재료를 사용하여 온수 온돌 시공 기준에 준한 온수 온돌 시공 작업을 다음 조건에 맞게 하시오. 조건을 보시면 1번 온수 보일러의 설치는 유니온 25A를 연결한 건소로 간주하여 작업합니다. 자, 제가 지금 25A 유니온이라고 그랬는데, 자, 이게 유니온이라는 거예요. 유니온. Сейчас, получается, по условиям экзамена проходим. Первое, что у нас объясняется, здесь, получается, у нас в сантехнике есть вот такая деталь, называется американка на русском языке, либо же на корейском юнион. И 자, 제가 지금 말씀드린 부속이 얘와 얘가 두 군데가 있어요. 얘가 유니온과 유니온 사이에 있는 곳을 보일러다라고 가장을 하고 시험 보겠다 이 내용이라고 보시면 돼요. И по условию экзамена это у нас получается, что за конструкция. Здесь у нас с диаметрной трубкой идут теплые полы. И вот здесь вот эта стоящая труба, вот у нас американка и вот у нас американка. Между ними стоящая труба и здесь условный бойлер, который дает воду, и здесь уже идут у нас теплые полы. Об этом речь, чтобы вы знали, что за конструкция, что, зачем и почему, об этом речь. 자, 2번 방열관의 설치는 동관으로 합니다. 자, 동관 밴딩 작업 시 토치 등을 사용한 열 처리는 불가합니다. 자, 동관이 어딨냐면 요렇게 여기 부분이 방열관이다 이거예요. 방바닥을 따뜻하게 해주는 보일러 따뜻하게 해주는 방바닥 부분이 여기 방열관이라고 하는 부분이라고 명칭을 해 놓은 거예요. 이 부분을 이렇게 구부려서 작업을 하는데 이 구부리는 곳을 토치 같은 걸로 열 처리를 하면 실격이다 이 내용이에요. Следующее из условий экзамена, получается, вот у нас, видите, медная трубка есть. Медную трубку мы загибаем трубогибом. И вообще раньше на объектах использовали как огневую обработку, чтобы медная трубка не лопалась. На объектах делают так, но будучи на экзамене, нужно в изначальном виде, как есть, загибать. И использовать огневую обработку нельзя. Об этом речь идет. 자, 3번 관은 수궁고 파이프 커터 쇠틈만을 사용하여 절단합니다. 자, 이 관을 자, 이렇게 긴 파이프를 주는데 이 파이프를 막 잘라서 서로 연결을 하는 것인데 이거를 재단을 할 때 얘로만 써야 돼요. 얘로만. 다른 공구를 쓰면 실격이다 이 내용이에요. 물론 쇠톱은 가능한데 쇠톱으로 언제 잘라요? 못 자르세요. 그래서 단 쓸 수 있는 건 얘 하나. 물론 쇠톱은 가능해요. 가능하지만 시간이 오래 걸리기 때문에 얘로밖에 못 쓴다라는 거예요. 그래서 파이프 커터 위의 공구는 아예 쓸 수 없다라고 명시를 해 놓은 거예요. Так, следующее из условий, получается, мы сейчас проходим, что делать можно, что делать нельзя, и параллельно
ознакомливаемся, получается, со специальностью. И следующий условие, получается, нам изначально дают вот такие цельные трубы. Все эти цельные трубы нужно будет по размерам нарезать, и режутся они вот таким инструментом. Это у нас труборез. Опять же, на объектах используются вот такие станки, прямо на станках трубы нарезают и резьбу тоже нарезают. Но так как это у нас экзамен, поэтому здесь, как проверка на профессионализм, все у нас ручное. Поэтому вручную мы вот эти трубы будем резать вот таким труборезом. 자, 4번. 주간의 치수는 관중심선과 관중심선 간의 거리입니다. 자, 이렇게 관이 서로 연결이 됐다 하면 이 파이프 관의 중심에서 중심까지의 거리를 측정한다. 이 내용이에요. Еще один важный момент следующий. Вот если вы схему откроете, значит, схему откройте, то там есть у вас схема и размеры. Видите размеры? Это получается у нас центры трубы. Вот эти линии, это у нас центры трубы обозначаются. Все у нас размеры считаются от центра до центра трубы. Поэтому любые, которые здесь размеры есть, они все от центра до центра. Получается не начало трубы, не конец, не внутренний, не внешний, а именно центр до центра. С центра до центра, везде центр, центр, центр. Вот так, запомните. 자, 5번. 레드셔와 관련된 치수는 레드셔 중심까지의 거리입니다. 자, 이렇게 보시면 밑에는 넓고 위에는 좁죠. 이 부속의 명칭이 레드셔예요. 레드셔인데 기호 표시는, 도면의 기호 표시는 자, 이렇게 돼 있거나 아니면 이렇게 역삼각형, 삼각형을 뒤집어 놓거나 아니면 이렇게 삼각형 형태로 돼 있는 게 이 부속의 기호다라고 보시면 돼요. 이걸 레드셔라고 하는데 얘의 치수는 자, 얘를 길이에서 절반을 나눈 값이 중심이다. 즉 얘의 중심에서 치수가 재지고 중심에서 치수가 재진다라고 보시면 돼요. И также касается, получается, есть у нас детали соединительные. В данном случае вот у нас вот такая деталь, она обозначается треугольником на схеме. Это у нас прямая переходная муфта, и размеры учитываются у нас от центра до центра трубы, а если это касается деталей, то детали то же самое. От центра детали до центра другой детали. Вот так все размеры у нас учитываются. Поэтому имейте в виду, не начало детали, не конец, а именно везде середина. Труба тоже середина. Все это еще пройдем, просто имейте в виду, что все размеры от центра до центра. 자, 6번. 감독위원이 보충수 탱크를 직접 결합하여 작품의 누수 여부를 체크할 수 있도록 작품의 4-3페이지 도면 A-A, 상세도에 15 곱하기 20 레드셔 위치까지 작업하여 제출합니다. 자, 여기까지 작업을 하는데 여기 보면 꼭대기에 레드셔가 달려있죠. 레드셔가 달려있는데 자, 얘는 여러분들한테 지급품이 아니에요. 물을 붓는 용도로 사용하기 때문에 감독관이 직접 체결을 할 거예요. 그래서 여러분들은 여기까지만 만들어서 다 했습니다 해서 제출을 하는 거예요. 얘는 포함이 아니에요. 그래서 나중에 저희들이 여기다가 이렇게 달아서 수합시험을 한다라는 거예요. И следующий условие, получается, наша задача собрать работу до этого момента, а вот этот уже бачок водяной будет там экзаменатор сам устанавливать, и в последующем сюда будет заливаться вода на проверку утечки. Воду будет заливать обычно просто с ковшика, никакого давления там не будет. 자, 이제 뒷장을 넘기시면 수험자 유의사항이 있어요. 1번은 수험자 인적사항은 요거는 넘어갈게요. 인적사항 적을 일이 없습니다. 자, 2번. 모든 작업은 안전수칙에 따라 진행되어야 하며 시험 종료 후 주변을 깨끗이 정리정돈합니다.
자, 여러분들이 공구 이 다이에 한 명씩 해서 작업을 하시게 될 텐데, 여러분들이 작업한 건 여러분들이 다 폐기 처분하거나 원상복귀를 해놓고 집에 가셔야 된다라는 거예요. 그래서 다 풀러서 밖에 보시면 노란 통이 있어요. 폐자재는 거기 갖다가 버리시면 됩니다. Следующий слой, получается, в процессе работы нужно будет технику безопасности соблюдать и также рабочее свое пространство держать в чистоте. И в конце, по окончанию практики, либо же, допустим, экзамен, нужно все за собой убрать и уже красиво уйти потом. И вот эта вся уборка, техника безопасности тоже входит в балл, поэтому не пренебрегайте, имейте в виду обязательно. Из 100 баллов 60 проходной, 40 баллов есть в запасе на какие-либо погрешности и так далее. Если, например, я работаю сделал на 55 баллов, то за счет того, что я красиво пришел, все красиво работал, все по окончанию все убрал, можно набрать 5 баллов, если что, имейте в виду. Вот, поэтому это очень важный момент тоже. 자, 3번. 수험자 본인이 지참한 공구와 검정 장소 시설로 지정된 것만을 사용하여야 합니다. 자, 조금 있다가 공구에 대해서 설명을 드릴 거지만 본인 개인이 직접 가져온 공구만 쓸 수 있고요. 시험장에 설치되어 있는 기계는 여기에 딱 설치되어 있는 기계가 전부예요. 이거 이외에는 전혀 쓸 수가 없다라는 거예요. Инструменты, получается, на экзамен у каждого должны быть свои. Друг у друга брать долг нельзя. Либо же, например, я инструменты не взял, какой-то забыл, я вижу, что этот инструмент лежит здесь, либо же там, его как бы использовать нельзя, все должно быть личное свое. Вот так, вот об этом речь. Друг другу в долг тоже давать ничего нельзя в процессе экзамена. Возможно, Да. где эти инструменты покупать отдельно, что ли? Кто, получается, у кого-то свои же инструменты, по-моему, 3 человека у свои инструменты, а остальные уже здесь закупали из-за этого. Сейчас касаемо инструментов мы пройдем чуть глубже еще.